личность которая за собой потом тянет целое поколение вот понимание роли университетов с этой точки зрения важно для всех до сих пор университеты стоят в графе расход то есть это фактически мы в социальной не в производственной сфере бюджета университетов стоят а в социальной и отношение к ним такое по остаточному принципу финансировать но у меня вопрос откуда берутся тогда Власть откуда берутся бизнесмены, откуда берутся инженеры, откуда берутся э, профессора и все остальные, ну, те, и которые создают новый продукт, эволюция общества Конечно. откуда берутся, грубо говоря. Вот как ты прошел этот университет, ты сформировался и как профессионал, и как личность. Вот роль университетов должна быть таким образом понимаема. Поэтому простое э, примитивное сокращение университетов приведет к беде. К тому, что просто образовательный, общеобразовательный уровень государства понизится, а следовательно бизнес не будет получать ту подпитку, которую он сегодня... Александр, а ну сбоку и... державы? Держава поддерживает не вашу думку с приводу значит, университета? Смотрите, и оно не будет объективным, это сокращение. Я знаю наше общество. Как будут сокращаться эти университеты? Что касается, да, государство говорит действительно необходимо сократить втрое, в пять. Какой министр что говорит об этом? Вот он по сути прав. А вот по технологии сокращения пока я не вижу этой правоты Было бы интересно, еще ты хотел сказать. Я бы хотел бы поговорить с Тодди Знаете, Мы сегодня встретились с, с коллегами. Они были, да. 29 11-го 11 в министерстве Освити, а я был в министерстве аграрной политики и продовольствия, да. поэтому э, много приходит сейчас звонков, выпускников наших, непониманием э, той роли, почему нас приводят в министерство света. как будто бы закрывает аграрный университет, все, как же аграрная область, но я хотел бы объяснить людям, что мы постоянно сотрудничали с министерством освиты, потому что вся кредитация, лицензии, получение на специальности мы, э, Работали вместе с ними, и вплотную работали с Министерством аграрной политики и продовольствия. Тут, то есть, сегодня измена министерства да, кардинально изменила вашу со работу? Согласно приказу министерства, который мы а, получили, не согласно приказу министерства, мы осуществляем ту же самую деятельность, согласно полученных лицензий, сертификатов, получим аккредитацию. Сейчас мы проходим аккредитацию по всей специальностям и довольно успешно. И это у нас курирует Министерство освиты. И, и всегда да. Куриные. И всегда будет все Я хотел бы да. Я вот год как буду скоро, ну, полгода как ректор, год как исполняющий обязанности ректора, вы знаете, 2 февраля. И, конечно, зыбкое такое было положение в охрану политике, вы знаете, что нас пытались объединить. Нет, это не секрет. Это создать, нас 20 вузов, создать 9 центров, в частности, один из центров южный, это Одесса, Николаев, Херсон. Кто под кем будет? И начали выискивать критерии. Я считаю, это нельзя ни в какой мере делать, потому что надо учитывать традиции то же самого университета. Ну, тем более это же люди. Надо нормально подходить к вопросу. Надо обдуманно. Но это должна решать действительно государство в этом плане. Мне кажется, что в последнее время приложили всю работу у нас самих ректоров. Вот ждут от нас конкретных каких-то предложения, как бы, что мы сами решили. Я считаю, Нет, это неправильно. Они дослуховываются до ваших... Не, не, мы должны... Мы должны да, вот. Они должны к нам прислушиваться. Вот мы же, говорите, правильно? Мы, же говорю, что мы прислушивались к нашему мнению. Они делали... Решение вот Я тут добавлю, если вот можно, сказать. два слова. Да, да. Мы сто... вот наш совет ректоров Херсонский он э, сторонник развития концепции вертикальной интеграции. То есть нужно интегрировать вузы от профтехучилища через колледжи до университета, создать вот эти комплексы вертикальные. Что касается горизонтального объединения? Нас, три университета, по сути, здесь, ну, морская академия так, сегодня, так. что тут объединять? Мы провели исследования, мы не пересекаемся. Пересечение 10-12%. Мы охватываем вот все вместе втроем, плюс, так сказать, морская академия, охватывает э, сельское хозяйство, значит, культуру, образование и так далее, и экономику, то, что мы делаем. Нечего здесь объединять. Вот если это будет насильственно, я не думаю, что это будет очень хорошо для Я думаю, что это ведь вас будет залежать. Это будет, залезать, это будет залезать. А залезать, да? залезать. Если а позволите, а один пример. Будь ласка, придать. будь если ласка. Если вы хотите уничтожить село, закройте там школу. Если вы хотите город превратить в уездный, превратите да. университеты в филиалы. Да. И все. все, да. Все, да. И Вот то, что пытались сделать с аграрным, это нельзя делать. Я думаю, тогда вам не нужно молчать, нужно, чтобы вас чули а ми министерства. вы не молчите, правильно делаете. И нам надходят вопросы от наших глядачей. У нашего городе, кроме ваших университетов есть еще пять. Они складывают вам конкуренцию? Сам про мы с вами говорим. Нет, абсолютно. Количество, ну, если имеется в виду университеты не государственные и структурные подразделения других, абсолютно нет конкуренции, потому что ну, это 2-3% от общего количества студентов. Если о первом курсе говорить, так, Александр не больше, не больше, абсолютно. Это нет. Но у меня позиция была, если будет четкая, что эти вузы, их нужно вернуть девичью фамилию они не университеты, поверьте мне. Пусть слышат об этом, я еще раз официально заявляю. Это не университеты. Я могу это доказать где угодно. Вот с ними нужно, им нужно вернуть девичью фамилию. Колледжи там или что-то такое. Я согласен с таким мнением. Дело в том, что вы... такое положение, что некоторые частные вузы имеют Спецсовети по захисті дотри з кадрівських дієстацій і покидійські я ж наші професори, всі участвують і все, участвую в проблемах не нужно сипати соль на рано. <пока> я вас прошу По Ми... поводу погоду совету. Вчасно буде тут страшна страшно. Ще одне запитання від наших глядачів Валерісовічі. Послухайте, чому в нашому місті відсутня система послідовної підготовки кваліфікованих кадрів? Чому коледжі, політехнічний, гідромет та кооперативний потрапили під крило одеських і полтавських університетів? Про те, що я так, що Ді ви говорили, я бачите, яке місто, так. Вертикальна інтеграція, от чого починати нужна міністерство. то, що зроблено в усіх странах, нормально. Так, Валерій Васильевич, і вам надійшло особисто запитання. Да. Я не знаю. У вашому університеті є факультет культури і мистецтв. Для... для кого ви готуєте випускників цього факультету? Сейчас это не называется, раньше называется факультетом, а сейчас просто это отдел культурного мастерства. Вы знаете, при Аграрном университете и при Министерстве аграрной политики, может вы слышали, в Софийской зоре, где постоянно представляли университеты свои такие мастерства. Ну, у нас есть, это для общего развития студентов. Все, мы не готовим никакие специальности по этим. Так, і ще одне Просто запитання да, до да, Олександра Володимича. Я знаю, що ви ініціатором створення в університеті різних міжнародних центрів. Чи будете ви продовжувати працювати в цьому напрямку? Ну, обязательно. Я хочу сказать, что э, университет сам по себе как внутренняя система никогда не может э, существовать. Мы знаем, да, тепловая смерть наступает тогда, когда система полностью закрывается. Возможность взаимоотношения с э, иностранными университетами, с иностранными донорами, включая посольства разные, и э, э, позволяет как раз, в общем-то, видеть, да, как в зеркале, что ты делаешь, позволяет приглашать профессору оттуда к нам. позволяет нашим студентам, преподавателям в тих или иных грантах. Це очень важливий момент. Развитие происходит не тільки за счет внутрішніх Обязательно нужно привлечення внічні. Це мерки. зрозуміло. Але я знаю, що в 2009 році ваші три університети підписали підписали співпрацю з французьким університетом, да. з шведським королівським університетом. Але чому ця праця не відбулася? Чому вона припинилась? Чи вона не припинилась? Вот смотрите, мы сегодня, мы закончили. этот грант причем надо сказать что э, инициатором гранта всегда был государственный университет в лице Александр Владимировича. Это он нас подтягивал. Это правда абсолютно. Мы здесь есть, щеки не, ну, не, ой, не надуваем. Хотя там координатором наш университет был, но мы знали, что вот здесь все. Они начали первое, они это и делают. Ну, это наша совместная работа. Со, ну, совместная работа, корректно говорить, так, может быть. Значит, когда закончился время гранта, работа продолжилась. Вот посмотрите, сегодня мы заканчиваем формирование единой, впервые в Украине, единственное, наверное компьютерной сети межуниверситетской. Все университеты с общежитиями вместе, да, так? Да. Будут объединены в единую сеть компьютерную. И вот возможность, пожалуйста, работай со студентом в любом вузе. Он находясь в государстве, можете лекции слушать в национальном и наоборот. В общежитии работаете с преподавателем. Круглые сутки можно работать с ним в любом режиме. В режиме форума, в режиме чата, как кто построит как. Поэтому эта работа, благодаря вот этому гранту, мы сегодня действительно единственные в Украине, делаем кластер межуниверситетский. Полностью объединяем все университеты в единую сеть. Это работа. Спасибо вот за это Евросоюзу. Может быть, только за это им спасибо. Скажу. Ну, вы знаете, что на сети, у нас на еще столице. есть такая программа, вы наверное, слышали, программа «Темпус», где мы работаем за австрийцами и очень плотно работаем. Нам уже э, предоставлена лаборатория, компьютерный класс за их рахунок. Так? Получили электронный микроскоп. Наши сотрудники постоянно бывают не за не границей не делаем, да. и работают конкретно. Поэтому и мы вплотную работаем с Сербией по направлении селекционной работы у нас есть совместные сорта, которые находятся в производстве. Так, и, да, и эти сорта получены. выращивать где будут? Там в Сербии, или у нас а в Украине? Скажите, тут же циклово, церковь. А потом нам будут уже готовы продукцию отправлять. У нас цикленно. есть договоренность, работа будет совместная по генетическим вопросам между тремя странами. Сербия, Иран, Украина. Будет финансирование будет производить научно-уровневшая фирма «Дриада». Которая при нашем раннем университете. Поэтому э, есть ну, перспектива. Да, Самостоятельная работа, где не особ, надо объединяться. Да. Да. <святлива> это просто выбрана зона. <святлива> там <святлива> там орошение бара, <святлива> это просто. Так это вы там атомную бомбу делаете. Слухайте, ну якщо ваші выпускники поїдуть туди, проходять там практику, они залишаться там.

в этом проблема Но активна. Она Открытость, она односторонняя. Система Непель, да. абсолютно точно, туда уедут. От приєднути суда, я сумніваюся. І тоді ну, приєдуть загубим... приєдні там Самалі, ні Нігерія і так далі. Ну, ні Данія, ні Англії, ні Франції. Mm -hmm. mm -hmm. цьому... mm -hmm. Слухайте, ми весь час говоримо yeah, yeah, yeah. про о, Болонський процес. І весь час говоримо, що наше законодавство в сфері вищої освіти треба направляти, підтягувати до вимог болонського процесу. Треба треба нам це робити. Нам треба адаптувати свою освіту до цього болонського процесу. Це що нам дасть, чи дає що час послідувати на скажем на те. От представся сід. Вы идете в гости. Вы хотите, возьмите меня, я вот хочу вас побыть в гостях, так сказать. Вам говорят: вот при входе снимите туфли, сумочку сюда поставьте. И здесь. Вы не командуете в гостях. Правильно? То же самое Украина. Она хочет в Евросоюз, в эту систему. Европейцы говорят: ребята, вы хотите к нам? Пожалуйста, вот смотрите, сделайте вот это, сделайте вот это, сделайте вот это. Неважно, выгодно это Украине или нет. Мы вынуждены это делать искусственно. То, что там естественно образовалось в течение столетий, мы вынуждены делать искусственно в Украине. В этом беда Балонской. А что требуется сделать, чтобы вы не шли этим шляхом, Очень... чтобы вы не делали то, что нам не можно подходит? Нужно идти в Европу, нужно идти к образованию, к этому нужно идти непременно. Но не теряя достоинства. Вот в чем суть не теряя своих традиций. Наше образование не, не такое уж плохое. Оно и сегодня и было не таким. Мы выпускники советских школ, правильно? Конечно. Разве оно плохое было? Нет, нормально. И доктора, и профессора, и...